Здравствуйте, дамы и господа! Вы на канале Борода, зовут меня Алексей Романович, и сегодня видео из рубрики «Полезные советы для здоровья». Давно у меня их не было на канале, пора возобновлять. Итак, о чем я хочу с вами сегодня поговорить? А поговорить я хочу с вами о простуде, о кашле. Сейчас наступила осень, сейчас наступила достаточно серьезная пора простудных заболеваний, и нас атакуют не только новомодные страшные вирусы, но и вирусы попроще, от которых нам тоже радости особой никакой. Поэтому что я вам сегодня предлагаю? Предлагаю изготовить некое средство, которое поможет вашему организму справиться с кашлем. Кашлем астматическим, кашлем, вызванным на фоне бронхиальных заболеваний, бронхолегочных заболеваний, в том числе кашлем, в том числе обструктивным. То есть сейчас я вам покажу простейшее средство, которое вам поможет в лечении кашля. Хочу сразу сказать, сие средство не является лекарством, это только вспомогательное средство для помощи вашему организму. Если вы заболели, то, пожалуйста, обращайтесь к врачу, получайте соответствующую консультацию специалиста. А эти средства из цикла «Домашние советы» вам просто будут как в помощь. Но поверьте, они рабочие, они действенные и вам доставят действительно массу радости и пользы. Итак, всех приветствую на канале, всем привет! Итак, сегодня будем изготавливать медовую лепешку, которую мы ложим на грудь при кашле. Что нам для этого понадобится? Естественно, сам мед. Я вам рекомендую взять мед в жидком состоянии, если он у вас уже закристаллизованный, что является показателем качества меда, потому что мед, который в ноябре месяце, кроме акациевого меда, другие, неважно, разнотравье, подсолнечник, липа, рапс, если эти меда находятся до сих пор в жидком состоянии, то это меда не настоящие. В них находится большой процент различных там добавок, сахарных сиропов и тому подобное. Мед должен быть закристаллизованный уже в этот период. Вы берете закристаллизованный мед, на маленьком огне на водяной бане вы его распускаете, мед получается жидким, и вы будете добавлять его в нашу кашицу. Итак, берем мед. Следующее это растительное масло. Я беру растительное масло именно оливковое. Первой выжимки. Не знаю почему, все то, что касается растительных масел, я работаю только с оливковыми маслами. Все-таки это натуральный продукт, продукт сам за себя говорит не только ценой, но и страной-производителем. Все наши вот эти масла, которые продаются в наших торговых сетях, типа олейна и прочая ерунда, это непонятно какие, они все дезодорированные, 48 раз очищенные, короче, очень похожие больше на машинные масла. Поэтому я беру оливковое масло первой выжимки. Холодной выжимки, как его еще называют. Также я беру порошок горчичный, продается он в любом продуктовом магазине. Им я рекомендую вам также мыть посуду, а не вот этими химическими средствами, которые не только нарушают экологический баланс природы, но и наносят вред вашему здоровью в том числе. Я же в своей семье, мы моем посуду горчичным порошком, ну вот у нас он всегда есть в наличии. Поэтому берем горчичный порошок, берем муку, можно пользоваться мукой ржаной, можно использоваться мукой пшеничной. Я беру в данный момент пшеничную муку, она у меня есть в наличии. Ну и нам понадобится пиалка, чашечка какая-то и столовая ложка. Что мы делаем? Всего того, что у меня находится на столе, это мед, это масло, это горчичный порошок, это мука, мы добавляем, если это для ребенка, мы добавляем по 1 столовой ложке, если это взрослый человек, по 2 столовые ложки. Потому что нам нужно получить большой объем лепешки, чтобы она покрыла как можно большую площадь грудной клетки, либо наоборот спины, в зависимости от того, куда мы будем это все ставить. Давайте начнем производство нашего чудо-лекарства, и вы все поймете и увидите. Итак, начнем. Берем нашу емкость. Свежий мед. Свежий в смысле этого года собранный. Это цветочный у меня мед. Он немножко еще в жидком состоянии. Тут большая часть акации. Я его не распускал. Берем 2 столовые ложки. Раз. И вторую. 2. Вот таким образом. Есть. Следующее. 2 столовые ложки оливкового масла. Поехали. Раз. Еще раз, я делаю порцию для взрослого человека. 2. Есть.
возьму новой ложечкой, потому что та вся в меду. Горчичный порошок. Сейчас пока попробую 1 столовую ложку. Если будет мало, добавлю немножко еще. Столовая ложка горчичного порошка. И добавляем муку, еще раз повторюсь, либо ржаную, либо пшеничную. Ровно столько, сколько нужно будет для того, чтобы масса стала такой кашеобразной, пластилиноподобной. То есть сначала берем 1 столовую ложечку, начнем все размешивать, а там будет видно. И начинаем все это дело хорошенько размешивать. Масса должна стать однородной и ясной. То, что мы сейчас изготавливаем, это есть в некой степени такой горчишник, потому что здесь все-таки находится горчица, и она будет раздражать слои кожи, эпидермис, тем самым вызывая покраснение, то есть увеличение температуры, обильный кровоток в этой области. Так, надо будет еще добавить и муки немножко. Видите, она уже пластичная масса, но она еще такая достаточно жидкая. То есть это будет и горчишник, это будет средство, которое будет вытягивать лишнюю жидкость. А вы знаете, что кашель возникает именно вследствие того, что в бронхиолах появляется излишняя жидкость, она раздражает различные окончания, те самые бронхиол, и появляется рефлекторный кашель. Нам нужно этого кашля избавиться, а значит нужно избавляться от излишней мокроты, которая находится в организме. Мед это помогает все делать. Так, видите, какой консистенции масса, еще надо немножко муки, совсем немножко. Горчицы столовой ложки вполне достаточно. Я беру еще пол-ложечки столовой и еще немножечко перемешиваем. Так, ну что, масса у нас готова. Видите, она уже не падает. Она достаточно густая. Теперь что мы делаем? Мы заголяемся до пояса, да? Берем капустный лист. Вы знаете, что сам капустный лист даже при ушибах, при опухолях различных вследствие удара, травмы какой-то, накладывается на больное место капустный лист, и он достаточно хорошо вытягивает эту самую опухоль. Так вот, берем капустный лист, берем нашу вот эту жижицу, все это дело выкладываем на капустный лист. И прикладываем на грудную клетку. Приложивши все это на грудную клетку, вы сверху можете пленочкой, клееночкой, целлофанчиком, да, упаковочной стретч-пленкой все это дело покрыть. Накрыть это все дело еще раз какой-нибудь тряпочкой, марлечкой, одеть плотную маечку, футболку и на ночь оставить это все на грудной клетке. Также можно ставить это все между лопаток на спину. Детям больше даже рекомендуется именно на спину ставить данную массу. Это хорошо вытягивает кашель, это хорошо помогает при, еще раз, обструктивных кашлях, при избыточной мокроте, в том числе при астматических компонентах. Я думаю, это сейчас будет достаточно полезно людям, которые болеют этим самым коронавирусом. И эта штука им очень поможет справиться с кашлем, который, очень серьезно напрягает. Даже от кашля возникают и головные боли, и что только там может возникнуть. Поэтому я надеюсь, вам сегодняшний рецепт был полезен. Как видите, он очень прост. Еще раз говорю, вам нужно только мед, вам нужно масло растительное, вам нужен горчичный порошок, мука и в принципе все. И 10 минут свободного времени. Изготовивши эту массу, вы будете организму помогать преодолеть простудные заболевания, в частности кашель. Надеюсь, был полезен. Всем спасибо, всем пока. Не забывайте подписываться на канал. Я думаю, полезных рецептов будет много и даже больше, чем вы ожидаете. Всем спасибо, всем пока.